Добрый день, предприятие Агроднепр. Хотим вам представить видеообзор патрубка выхлопной трубы на двигатель D65 и на двигатель СМД, который устанавливался на трактор ЮМЗ. В 92-93 году, когда завод начал устанавливать двигатель СМД, они пришли к причине, что родной патрубок прямой, который стоял на двигателе D65, упирается в капот и упирается как раз в ребро жесткости. Чтобы вырезать отверстие на нем, он потеряет жесткость. И они приняли решение вывести выхлопную трубу сбоку капота, чтобы могла отбрасываться облицовка передняя и выхлопная не мешала этому. Для этого они отлили чугунный кронштейн колено, патрубок, вот смотрите. Сейчас и мы освоили такой патрубок, изготавливаем на предприятии Агроднепр, отливаем, протачиваем размер под выхлопную трубу, фрезеруем плоскость и сверлим отверстие для крепления. Этот патрубок очень удобный в применении. Применяется на двигатель СМД-15, который устанавливается на двигатель ЮМЗ. И на двигатель D65 также применяется и на ранние модификации. Заказать вы можете его у нас на фирме через сайт или позвонив по номеру телефона. Спасибо за внимание. Всего доброго.